Что ветер, дуешь в спину мне, что воешь, рвешься, что есть силы, ведь все подвластно лишь тебе, моря просторы неземные. Ты гонишь тучи и облака, ты создаешь вокруг стихии, и не понять земным богам, какие правят тобой силы. Какая цель тебя влечет, быть может, есть на то причины, ведь для тебя неведом страх. Как с тобой справиться? Скажи мне. Быть может, злой тебя колдун околдовал своим проклятием, нещадно в ветер обернул, обрек на вечные скитания, и ты летишь, как зверь шальной, во власти буйного смятения, а по ночам стучишь в окно, как будто ищешь ты спасения.